Вероника Тушнова «Молодость, старость». Молодость, старость. Привычно знакома. А я бы делила жизнь по-другому. Я на две бы части ее делила. На то, что будет, и то, что было. Ведь жизнь измеряют, знаете сами, когда годами, когда часами. Знаете сами, лет 5 или 10 минуте случается перевесить. Я не вздыхаю, о, где ты, юность? Не восклицаю, ах, скоро старость. Я жизни вопрос задаю, волнуясь. Что у тебя для меня осталось? Припоминаю я все, что было. Жизнь пересматриваю сначала. Как беспощадно меня учила, какие подарки порой вручала. Знала я счастье, не знала покоя, знала страдания, не знала скуки. С детства открылось мне, что такое непоправимость вечной разлуки. Руки мои красивыми были. Нежными были, сильными стали. Настежь я сердце свое раскрыла людскому счастью, людской печали. Я улыбалась и плакала с ними. Стала мудрее и непримиримей. Мягче я стала, тверже я стала. Лгать и завидовать перестала. Молодость — сила, старость — устала. Думаю, сила в запасе осталась. Если понравилось, ставьте палец вверх, комментируйте, подписывайтесь, звоните в колокол. И до скорого!